Здравствуйте, дорогие подписчики! Сегодня разбираем карту, четвертый старший аркан, Император, Таро Безумной Луны. Сюжет данной карты. Император лунного королевства в эффектном пурпурном камзоле и небрежно накинутой на плечи мантии горделиво восседает на престоле посреди шахматного поля. Левой рукой он держит резной скипетр, похожий на копье, с нанизанным на острие полумесяцем. Древко этого оружия пронзает красного бесенка. Одной ногой император стоит на шахматном поле, другой – на поверженном существе, утверждая свое могущество. Бунтовщик побежден, над умами установлен контроль. И даже луна у этого монарха на крючке. Император решает, когда подданным спать, а когда бодрствовать, когда радоваться, а когда плакать. За царственной спиной находится город, епархия императора, над которым он держит тотальный контроль. Основное толкование данной карты. Высокомерный и упрямый самодержец держит в узде не только свои чувства и свою животную природу, но и управляет чувствами своих подданных. Он эгоцентричен, абсолютно уверен в своей правоте и не допускает никакой критики. Шахматное поле указывает на еще одного сильного игрока в любой партии. Император действует четко, мыслит логически, знает, чего хочет. Идеальные граждане его королевства – покорные бараны, лежащие у его ног. Указующий жест акцентирует внимание на его большом ухе и глазе. Самодержец все видит и все слышит. Своим щеголеватым одеянием он напоминает самца павлина, привлекающего внимание самки. Подбоченясь, он бросает на свою императрицу горделивый взгляд, показывая себя во всей красе. Он не из тех мужчин, кто будет ухаживать и увиваться за дамой. Женщины, пораженные его великолепием, должны сами падать к его ногам. Идея карты – власть в социуме, жесткое управление, эгоцентризм и лидерство. Для императора есть только первое место, остальных мест не существует. Ситуация, о которой говорит данная карта. Ситуация требует жесткого управления и отключения эмоций. Ничего личного, только бизнес. Возьмите все под свой контроль, следите за исполнителями. Не играйте в демократию и не пускайте все на самотек. Характеристика личности по данной карте. Это цельная личность, которой неведомы сомнения и страхи. Он категоричен и всегда знает, что делать. Переубедить его невозможно. Каждый ход в этой партии просчитан и продиктован холодным разумом. Но главный бич императора – его самодурство. Только из-за него он может проиграть партию. Между любовью и страхом он выбирает более надежное – страх. Император стремится на пьедестал с самого детства, во всем желая быть первым, главным и лучшим. Его амбиции не знают меры. Он очень боится ударить в грязь лицом и показать свои слабости. Отношения и секс по данной карте. Отношения с императором интересны многим женщинам, поскольку этот человек социально успешен, богат и внешне привлекателен. Однако он долго не рвется связывать себя брачными узами. Он карьерист и в свободное от работы время пытается занять первые места еще в чем-то. Например, профессионально кататься на горных лыжах или играть в гольф. Вокруг него всегда толпа самых красивых женщин, но он не готов размениваться на дешевку и выберет в жены равную по статусу, способную составить хорошую партию. Секс для самоутверждения с целью убедиться в своей мужской привлекательности. Хорошие физические параметры партнера. Работа и финансы по данной карте.
Руководитель в корпорации, ему не интересно быть замом или иметь маленький магазинчик. Он стремится к самым вершинам бизнеса и власти. Он умен и, что немаловажно, удачлив. Не слишком трудолюбив, зато умеет виртуозно делегировать обязанности, поэтому политика – это идеальная область применения его способностей. Как организатор не знает себе равных, не боится больших задач и большой ответственности. Ваш бизнес требует жесткой руки. Расширение бизнеса, которое увеличивает оборот, но не всегда прибыль, большие деньги. Девиация, то есть нестандартное поведение по данной карте. Это может быть диктатор, начальник тюрьмы, криминальный авторитет или, если ему не удалось достичь реальных высот, просто домашний тиран, семейный деспот. За любым неповиновением следует жестокое наказание. Единственный способ выживания рядом с ним – делать все, что он скажет, играть по его правилам. Карта дня или совет по данной карте. Настоящее ночное светило, изображенное на карте монарх, загораживает собой, но Луна на его жезле находится в фазе убывания. В таком положении император принимает решения максимально эффективно, управляет ситуацией четко. На растущей Луне карта дает эффект самодурства, и вы начинаете продавливать свои решения, не считаясь людьми и объективностью. Отличный день, чтобы навести порядок в своих наиболее важных делах, принимать решения и структурировать информацию.